Музычные светки истории. Экспозиция под такой назвой открылась в Пинском музее Белорусского полеся в рамках светкования фестивалю працовников села Дожинки-2014. На выставе музычных инструментов разных эпох побывали корреспонденты новин. біолыія,ланчэлі, лютні, ліры, балалайкі, дудкі, акустычныя электрагітары. Гэта далёка не поўны пералік экспанатаў выставы, якая адкрылася ў выставачнай зале музея беларускага палеся. Тут прадстаўлены больш за сотню унікальных музычных інструментаў розных эпох з асабістых калекцый палескіх майстроў. Идея этой выставки была объединить тех людей, которые создают музыкальные инструменты. Так получается, что вот по свидетельству общественности культурной в нашей Беларуси именно Пинск является таким уникальным центром возрождения традиций, где создаются музыкальные инструменты, наверное, от периода Готики до наших дней. Работ музычнага майстра досыць рэдка, або патрабуе асаблівых ведаў і, можна сказаць, а пантанасці музыканта. Кожны майстар стварае свае непаўторныя інструменты і не проста іх стварае. Для гэтага выбіраюцца патрэбныя гатункі дрэва і ўжо пасля доўгай кропатлівай працы інструмент набывае адметнае гучанне і своеасабісты непаўторны голас. Пинский мастер Петр Андрусевич коллекционованием гармоников и баянов занимается с 16 годов. Причем не только их сбирая, але и реставрируя. И что интересно, робить это, не маючи никакой музычной эдукации. Началось с одной и пошло. Студенческие годы посвятил тоже сбору гармошек. Ну, заодно, естественно, и аккордеоны и баяны тоже. В основном коллекции инструменты довоенные или же кустарного работы. Ну, на сегодняшний день где-то около 250 экземпляров у меня имеется. Все они располагаются дома. Здесь э, только часть небольшая. Сярут экспонатов выделить наиболее цикавые нельга, бо каждый из инструментов имеет свои отметности. Да и вогули задача выставы не только показать наведвальникам прихожусь и уникальность музычных инструментов разных эпох, а и притягнуть увагу громадскости до захования такого рода деятельности. Вообще-то выставка – это знаковое событие для города Пинска. Такой выставки у нас никогда не было. Но самое главное, что в этой выставке мы знакомимся людьми, с людьми очень интересными, которые живут на Полесе, в городе Пинске, которые такие самородки, которые создают такие инструменты, даже не имея подчас такого настоящего образования музыкального. И поэтому я считаю, что для жителей города будет это очень интересно. Я получила большое удовольствие. Чуть не затанцевала, когда заиграл гармонист на гармошке. Познайомиться с разностайностью музычных инструментов, которые представили на выставе мастера и полесья, можно будет только на протягу ты дня. Мария Кобец, Людмила Салзна, Александр Дьяченко. областные новины, Пинск.